Добрый день, дорогие друзья! Мы приветствуем вас на передаче «Якут сегодня». Меня зовут Любовь Клюкина, я директор благотворительного фонда поддержки детей с инвалидностью ОВЗ «Хрысхал». Сегодня у меня замечательная гостья, руководитель сообщества семей детей с ДЦП Мария Кураева, мама невероятного особенного мальчика Саши, за которым я лично следила за его жизнью личной, в социальных сетях очень долго, а потом мы познакомились. И сегодня мы проговорим про один из проектов, который родился в сообществе, и про планы сообщества в целом, и о проекте под названием «Я дома». Итак, Мария, добрый день. Добрый день, меня зовут Мария, и как вот сказали, Любовь сказала, я прежде всего мама ребенка с ДЦП с диагнозом. И расскажу сегодня я о проекте «Я дома». И как вообще этот проект родился, и когда начиналось. Почти год тому назад, где-то год тому назад, две мамы, Акулина и Сардана, решили пригласить специалистов из другого города. Они знали, кого будут приглашать, и позвонили. И этот специалист, инструктор по АФК согласился приехать к нам в город Якутск и сказал, что нужно собрать для этого группу родителей. Приехать с целью того, чтобы провести реабилитацию ребятишек. Да, это наша основная проблема, основная боль. Постоянно думаем о том, где и как реабилитировать своих детей. У нас могут быть не очень сведущие слушатели, и телезрители, поэтому, может быть, стоит рассказать о том, что такое ДЦП сначала, потому что, вот, например, мы с вами знаем этот диагноз, а люди, которые нас смотрят, они не понимают, о чем речь. Что такое ДЦП? ДЦП – это детский церебральный паралич. И прежде всего это опорно-двигательные нарушения. И прежде всего это опорно-двигательные нарушения, которые получились при родах, травмы. Это не генетика, это не ментальное, это не аутизм, это не синдром Дауна, это именно детский церебральный паралич, который связан с опорно-двигательными нарушениями. С опорно-двигательными. И у ДЦП есть 5 видов. Вот первый 5 уровней, можно сказать. Первый уровень – это те дети, которые ходят, говорят, в основном социализируются, обучаются. И немножко такие вот есть такие вот нарушения рук, нарушения ног. То есть это такая спастика мышц? Это постоянная спастика мышц, которая мешает двигаться. Она может быть на одной стороне тела или во всем теле? Или на двух сторонах, или так. Я так думаю, что так или иначе в обществе мы встречались с людьми, которые страдают таким нарушением. И эти дети начинают ходить к 2-3 годам. И дети в основном они говорят, и в основном они обучаются в обычных школах. То есть это сохранный интеллект, и ребята могут абсолютно нормотипично развиваться. Абсолютно нормотипично. Это 5-я степень. Это первая. Это первая степень. Вторая степень – это дети, которые ходят, но сильно нарушенными движениями, и которые ходят, и тоже у них абсолютно сохранный интеллект, но ярко выраженные. Иногда же мы видим людей, которые там ходят, но ходят. Есть такие. И я тоже сама сейчас встречаюсь, наблюдаю. И сразу можно поставить степень. Да, и прямо очень радуюсь, когда вижу таких людей на улице. Что он преодолел. И потом еще третий уровень. Третий уровень – это люди и дети, которые ходят с опорой, с тросточкой, с опорой. Есть 4-й уровень. Это дети, которые ходят, могут ходить с помощью специальных ходунков, или же люди и дети, которые сидят в коляске, и с помощью то есть с помощью технических средств реабилитации, которые им помогают передвигаться. При этом, опять же, интеллект может быть абсолютно сохранен и так далее. И 5-й уровень – это уже тяжелые, которых называют паллиативными. И есть такие вот дети. Это лежачие. Это лежачие ребятишки, которым нужен хороший уход. И при каждых уровнях
да, при каждом уровне всегда требуется постоянная реабилитация. Постоянная реабилитация в том плане, чтобы вот этот вот тонус, там же идет абсолютно вот нарушение всех, нарушения, двигательные нарушения. Да, это не только внешние нарушения, но и речевые, то есть это мышцы рта, и так далее. Нарушается, да, вот нарушается пищевые функции, то есть определенные, да, то есть нарушается именно спастика организма, и где-то она может быть усиленная, а где-то наоборот совсем совершенно мягкая, да. Например, у моего сына, да, он 4-го уровня, да, и несколько лет, да, мы до 3 лет это вообще незаметно. После 3 лет только начинают вот эти уровни конкретные ставить. До 3 лет мы думали, что он будет ходить. Потом после 3 лет нам сказали, он никогда не будет ходить, и пользуйтесь техническими средствами реабилитации. Да, посадили его в коляску. Мы посадили его в коляску, мы перестали заниматься, да, и стали его обучать. А потом мы прошли консультацию у хирурга, да, нейрохирурга, и нейрохирург посмотрел и сказал, что можно провести операцию, операцию СДР, селективная дорсальная дизотомия, которая только тоже начинает у нас в России развиваться. И после этой проведенной операции спастика с ног уйдет, и когда спастика с ног уйдет, он может ходить с тросточкой. То есть с 4-го уровня перейти на 3-й. Да. И мы пошли на операцию. Это было в ноябре прошлого года. И как раз тогда, когда вот девочки Акулина и Сардана организовывали, да, собирали родителей. И вообще это очень интересная история. Я бы хотела про эту историю рассказать. Да, давайте. Потому что девочки провели колоссальную работу. Это сами мамы, у которых ребятишки с инвалидностью, и они решили соорганизоваться. Да? В любом случае ребятишки же проходят государственную реабилитацию. Это предоставляется государством. Это раз или 2 раза в год, исходя из того, что написано в плане, да, реабилитации. В Якутске есть центр реабилитационный. Но вот именно конкретно этим ребятишкам нужна постоянная реабилитация 24/7, как говорится. 24/7. И для того, чтобы помочь своим деткам, мы, мамам, сами тоже много учимся. Да? Когда мы ездим по реабилитациям, когда мы ходим на диагностики, когда мы проходим консультации, мы всегда вот спрашиваем, мы туда ходим для того, чтобы понять, как вот работать в тех или иных случаях, как делать растяжку. Каждая мама, у которого есть ребенок с ДЦП, она умеет делать растяжку, она умеет делать массаж. И есть еще мамы, которые прямо по 6-4 часа в день занимаются с ребенком. И есть еще, и при этом, да, вот я вот рассказала про 5 уровней. Да, это просто поверхностный уровень, и внутри этих уровней есть очень много количества, да, и есть такие дети, которые гипергенезами, у которых движения, которые они не могут контролировать, да, вдруг такие. А есть дети, у которых очень сильная спастика, и ребенок абсолютно с охранным интеллектом. Да. Но он не может управлять. Но из-за того, что очень сильный тонус, ребенок не может двигаться. Он как бы в оболочке вот этом вот с тонусом сидит. И для того, чтобы помочь ребенку, там элементарно, например, взять ложку, да, элементарно там сидеть, сесть, нужно постоянно бороться с этим тонусом. И получается, что наша жизнь, что это постоянная борьба с тонусом, да, или наоборот, Саша у меня, когда был маленький, он был гипотонус. Это значит, он не умел держать голову. Супер расслабленный парень. И надо тогда в этом случае, для каждого ребенка с ДЦП это индивидуальная история, индивидуальный подход. Нужно сказать, что в Якутии ребятишек с ДЦП сотни, да, они есть во всех районах республики. В Якутске по статистике, если посмотреть, то 7 тысяч, ну, это статистика, да, и 7 тысяч, более 7 тысяч детей с инвалидностью, с различными, да, а именно с опорно-двигательными нарушениями более 600 детей. И среди них вот наши дети с ДЦП. Туда же входят еще это с опорно-двигательными, у кого-то генетика, генетические нарушения, и туда же еще входят дети со спинно этим.
с нарушениями спинного мозга. Я вот не могу сейчас правильно... То есть спина бифида и так далее. Но мы можем говорить, что это десятки ребятишек, а все-таки сотни детей — это ребятишки ДЦП. И вот активные мамы решили соорганизоваться и для того, чтобы их обучили, и ребятишки получали такую более качественную, целенаправленную реабилитацию. Тем более видов реабилитации все же бывает много. Видов реабилитации очень много. Да? И сказать, что именно конкретно вот эта методика или этот подход, или конкретно вот этот инструктор, АФК, или как человек и как инструктор подойдет для твоего ребенка, и поможет твоему ребенку, тоже невозможно сказать, пока не попробуешь. И вот мамы, они позвали, пришли 2 специалиста, Дархан и Абульхаир, они родом с Казахстана, но работали в Томске в реабилитационном центре, и там мамы конкретно уже знали, что это очень крутые, очень хорошие ребята, которые, кроме того, что у них у самих есть способность работать, потому что в эту сферу в работе с детьми с инвалидностью, тем более с ДЦП, приходит не каждый человек. Конечно, это нужно и сердце, и иметь очень большое. Я, например, это считаю, что это миссия. Да, это миссия. И при том еще завоевать доверие родителей, и при том еще, чтобы сарафанное радио хорошо работает у нас, и чтобы прямо из Якутии мамы знали, что это очень хорошие специалисты, и приглашали. То есть этого надо не только заслужить, а это надо быть. Это талант. Этим надо плюс быть. Компетенции, которые плюс компетенции, и они тоже, они постоянно обучаются. И вот пригласили, приехали, и мамы организовали все сами. Оплатили авиабилеты, собрали группу родителей, аренду, долго искали аренду помещения, потому что там 100 тысяч, если зал, и потом еще, то есть все расходы связанные, все оплатили сами родители. И при этом, когда первый раз приехали, было очень много моментов, это ноябрь, как раз там еще пандемия, это был ноябрь прошлого года. Еще была пандемия. Пандемия была, и грипп был, и много детей болели. И вот Акулина и Сардана, им даже пришлось возмещать расходы, потому что многие мамы там требовали возвратить деньги. То есть такие вот моменты. И все эти организационные моменты Акулина с Сарданой прошли благополучно. Героически решали. Мы сейчас уходим на перерыв, а после перерыва поговорим о результатах вот той первой реабилитации. Мы сегодня в эфире передачи «Якут сегодня» говорим о проекте «Я дома», о проекте родительского сообщества семей детей с ДЦП, с детским церебральным параличом. Я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире, и можно звонить нам по телефонам 32 0066, 32 11 66 и задавать свои вопросы нашей гости. Гостья у нас сегодня Мария Кураева. До перерыва мы проговорили о том, что родители соорганизовались, решили проводить реабилитацию здесь и привести самых лучших специалистов, причем даже не из России, а из Казахстана. Какие были результаты вот этой первой реабилитации, по каким методикам работали эти специалисты? Я, наверное, сперва расскажу о методиках. Вот Дархан, он владеет методикой СМЭ-МИДЭК. Вот этот СМЭ-МИДЭК начало развитие в России буквально недавно. А до этого владели именно те специалисты, которые обучались в Аргентине, в Турции. И вот эта методика получила свое развитие, направление в Чили. Это чилийский физиолог. То есть даже такая международная методика. И в прошлом году, я не знаю когда, но в прошлом году в Москве первый раз провели, организовали обучение по этому методу. И там обучились 15 инструкторов. И среди них
оказывается, был Дархан. И ради вот этого СМЭ, Медек, я со своим сыном после операции ездила в Москву 2 раза. Это стоило вам, наверное, сотен. Очень, да, очень много денег. И даже ради этой реабилитации я еще организовывала сбор. Да, нам помогли большое количество людей, чтобы мы прошли там операцию, то есть реабилитацию по этому методу СМЭ. И буквально тогда вот в апреле месяце, когда мы собирались на свою 2-ю поездку, да, я узнаю, мне вот одна мама пишет и говорит: Маша, Медек и СМЭ это одно и то же. Оказывается. А я вот после того, как провели операцию ребенку, нужно было буквально с нуля восстанавливаться, да, потому что у Саши тонус ушел с ног. До этого его, оказывается, вот с помощью тонуса, да, он мог стоять, да, как вот так вот стоять, и ноги у него начали скрещиваться. И когда провели операцию, ноги у него стали совершенно как лапша. Вообще он не мог стоять. И я начала искать, и родительские группы, и я вот начала спрашивать у родителей, которые пришли из ДР, и они мне сказали, что вот СМЭ и классическая, нет, АФК, классическая, они именно помогают после СДР. Да? Я стала искать, что такое СМЭ, и нашла вот центр в Москве, и в Москву мы поехали. И это был первый раз мы поехали, и второй раз, когда в апреле собирались, я вот узнала, что они, оказывается, сюда приезжают. И тогда я включилась в группу родителей, группа уже была сформирована, приезжали в ноябре месяце, приезжали в марте месяце, и должны были приехать в августе и сентябре. И я туда записалась, и мы с Сашей были в резерве. Потом каким-то образом мы попали в основную группу, в основной список. Да? Вот. А второй, Абельхаир, он владеет именно вот этим классическим АФК, и плюс еще бобот, и плюс еще там что-то такое. Я сама считаю себя очень такой опытной мамой. Мы ездили в Китай, мы много реабилитируемся. Ну, я и вы знаю сами очень много повышали свою квалификацию в этом плане, обучались. Да, и когда я увидела, как занимается Абельхаир, я была удивлена, и я очень обрадовалась. Я очень обрадовалась, что мы попали к такому специалисту. Да? А о результатах говорить, что при ДЦП никогда нету такого случая, это редко бывает, и притом оно накопительное идет. Когда там говорят, вот вдруг и ребенок пошел. Резко встал, да? Да, или вдруг и ребенок стал ползать. Да? Это всегда эта колоссальная работа была проведена до. Да? И именно вот благодаря вот проведенной работе и благодаря тому, что инструктор, который проводит работу, нашел подход, и это как золотой, как ключик, да? Как ключик. Взял, нашел подход и еще и показал родителям, да, то есть что происходит, им вот эти процессы разъяснил, да? И я, когда вот сейчас сама вот родители, просим родителей отправить видео, да, и когда родители видео отправляюсь, я сама иногда плачу, да, от того, что было до, что было после. Вот здесь будет уместно показать фотографии ребятишек на экране, чтобы видели наши телезрители о том, какие были успехи после проведенной реабилитации, и как раз-таки специалисты... Это как раз которые... вот мой Саша, и рядом с ним стоит Дархан. И вот про Медек я бы здесь рассказала, что Медек, он направлен на стимуляцию мозга для того, чтобы у ребенка сформировалась вертикализация. Да? У многих детей, например, про моего Сашу, даже мы, когда были в Китае, говорили, что он никогда не будет ходить. То есть он рано или поздно будет ходить, но будет ходить с опорой. С опорой. И я спрашиваю, у доктора Ли спрашиваю, а почему именно с опорой, говорит? Но он говорит, так говорит, потому что мозг
дальше уже не может. То есть на данном этапе развития, да, вот мозг вот так решил, и это решение, вот он, грубо говоря, не и, скорее всего, даже она сказала, что это больше психологическое, да, чем двигательное, да, то есть самый большой уровень это то, что он будет ходить с опорой. И даже вот после операции нам тоже говорят, что до операции у него был 4-й уровень, и сейчас как бы 3-й уровень, и максимально выше 3-го уровня нам говорят, он не поднимется. То есть если он будет ходить с опорой только. Да. Вот. А вот у СМЭ, да, там идет именно формирование вот именно нейронных связей, этих новых, которые делают так, чтобы ребенок подумал, что он это может. Ну, грубо говоря, очень простым словом говоря, чтобы мозг вдруг, если про мозг сказать, да, чтобы мозг сказал, включился и сказал, я же могу ходить, я же могу так делать. И при этом, когда включается мозг, да, он включается и не отключается. Да? Есть такие методы, этот классическая АФК, когда просто стимулирует движением, стимулирует мышцы, и достимулирует до мозга, чтобы мозг понял и запомнил вот это движение. А СМЭ именно каким-то образом... СМЭ — это такой ключик, который остается в замке, да, если включилось, то включается. И там, например, ставят ребенка в какую-то позицию, и при этом ребенок сам начинает делать движение. Это значит, включился мозг. Но тут тоже зависит многое от того, насколько мозг человека, ребенка готов включиться. Да? Это вообще вот с рождением своего сына я очень много узнала про наш мозг. Да? И он оказывается невероятный. Оказывается вообще невероятный. Если мы вернемся к сообществу родительскому, да, сейчас вот сообщество есть, оно пока не организовано как в какой-то форме, да, то есть это просто клуб неравнодушных родителей, которые хотят своих ребятишек развивать. Да? И сейчас вы запустили вновь проект, но теперь уже подключился фонд Хрысхал в помощь, да, для того, чтобы собрать средства, чтобы снова не ложилась эта реабилитация таким тяжким грузом на плечи родителей, скажем, прямо, да, потому что это очень дорого. Сейчас к сбору у нас практически 1 миллион рублей, но это для скольки ребятишек и в какие сроки? Это 20 ребятишек, и реабилитация в ноябре и в декабре к нам приедут специалисты АФК, и приедет специалист с Томска, и он он будет делать гипсование при контрактурах. Это у детей, у которых ярко выраженные контрактуры, и плюс будет заниматься АФК. Да, технология гипсования очень помогает таким детям. И еще приедет наш уже любимый Дархан и будет заниматься СМЭ. Мы подумали, что лучше приглашать их каждый месяц, да, по возможности, чередовать разные методики, и чтобы была возможность детям постоянно заниматься. Это тогда 20 ребятишек, которые смогут пройти реабилитацию. Это родители, которые опять готовы вложиться, да, вот в этот проект, но уже только частью средств. Да. И есть еще у вас дети в таком резерве, наверное, в записи, да, это на будущее, да, или, может быть, если кто-то что-то там не получится. В группе у нас есть WhatsApp-группа, да, и в WhatsApp-группе у нас 37 родителей. И вот один специалист берет на реабилитацию только там 14 детей. Ну да, потому что физически охватить многих очень тяжело. Да, и вот с 14 детьми проводятся занятия. Сейчас мы открыли такой совместный с вами сбор. У вас есть телеграм-группа, инстаграм-группа, да, и инстаграм-канал, где, в принципе, все есть. Есть фотографии ребятишек, есть вся информация. Кто вас еще поддерживает? Кто вообще выступил партнерами вот этого проекта? Я, наверное, сейчас расскажу про то, что как вообще вот благотворительный фонд Хрысхал согласился. Вы нам рассказали, мы взяли и согласились. На самом деле это было так. Да, но для того, чтобы прийти к вам,
мы же не пришли и не сказали, вот, ну, не пришли и не сказали, что на словах, дайте денег, да, дайте денег. Да. Мы написали этот как проект, да, в бумажном варианте, цели, задачи, для чего, почему, примерную смету сделали, да, и пришли в благотворительный фонд Харысхал, и Харысхал нас поддержал как проект и как сообщество, да, и как то, что вот этот проект решает очень многую проблему. Если, например, глубоко посмотреть, да, глубже посмотреть, реабилитации детей, да. Да? И вот эта вот реабилитация, она постоянной красной лампочкой, да, для каждого родителя, для каждого мамы, папы, для семьи висит, горит здесь, да. И плюс для того, чтобы пройти реабилитацию, нужно пройти еще комплексно, да. И плюс еще для того, чтобы пройти эту реабилитацию, вот я, как уже сказала, что мы много ездим, потому что вот конкретно я уже говорила, что мой пример в том, что мы конкретно вот в Москву ездили за этим СМЭ, а оказалось, СМЭ сейчас к нам приезжает. Сколько стоит одна поездка одного ребенка на реабилитацию, ну, например, в Томск? От 160-200 тысяч. А здесь, вот когда специалисты сами приезжают, несмотря на то, что мы скидываемся абсолютно на все, да, там с туалетной бумаги, заканчивая авиабилетами, и плюс еще мы же еще гостеприимные же, нужно что-то подарить, конечно. Да, еще организовать отдых, встретить их хорошо на высшем уровне, да, трансферы встретить, проводить, да, и личные вот такие вот отношения с инструкторами тоже же нужно устанавливать. И несмотря на это, получается где-то 30, 40, 50 тысяч в зависимости от авиабилета. В 5 раз дешевле. Да. Мы уходим на рекламу и ждем вас после перерыва. Продолжим. Возвращаемся к нашему прямому эфиру, который посвящен проекту «Я дома». Этот проект о том, что здесь, в Якутске, можно провести реабилитацию 20 ребятишек с ДЦП. И причем проект соорганизован самими родителями, сообществом родителей, совместно с благотворительным фондом Харысхал. Было бы здорово, если бы сейчас фоном для наших телезрителей шла информация о том, как каждый может помочь в реализации этого проекта. Здесь есть QR-коды, через которые вы можете перевести комфортную для вас сумму. Мы всегда говорим, что, например, сумма стоимости чашки кофе, да, мы без чашки кофе в день, в принципе, можем обойтись, да, а для проекта, если каждый откажется от чашки кофе, переведет эту сумму к нам в фонд на этот проект, то мы соберем довольно-таки большую, прямо увесистую сумму. Сейчас у нас к сбору практически 1 миллион рублей. Есть возможность зайти на сайт фонда, перейти, там прям есть на главной странице проект «Я дома», перейти и оплатить прямо там, или воспользоваться очень удобным QR-кодом, который вы видите на экране, отсканировать его через свой телефон. Вот очень удобные есть возможности, и вот за неделю сбора пока у нас собрано, если по-честному, только 38 тысяч рублей из 989. Да. То есть это пока очень маленький процент. Как думаете, почему? И вообще, кого еще стоит подключить к этому сбору? Ну, помимо физических лиц, наших слушателей и наших зрителей. Я не знаю, как ответить на этот вопрос по-честному, да, потому что вроде бы активность есть, да, мы пишем и в своих социальных сетях, и у нас еще есть своя инстаграм-страница, где мы выкладываемся, пишем. К сбору еще подключился благотворительный проект «Соцдети». Я думаю, что его многие якутяне знают. Это очень неравнодушные молодые девушки, которые организуют аукционы. Это волонтеры, да, и они организуют аукционы. Мы, родители, собираем у себя там книжки, выпечки, и на аукцион уже начали вылаживать то, что можем, да. Но сбор идет медленно, да. И если, например, сравнить с тем, что когда ты объявляешь сбор индивидуально для своего ребенка, то помогают очень хорошо и быстро. Да. За день, например, откликаются очень много людей. И в основном это
родные, близкие, знакомые, знакомые знакомых. А тут, получается, 20 детей. Да? И я скажу еще, что, возможно, даже это первый такой сбор, который проводится. Она адресная, да, для детей. Но для группы детей. Для группы детей. Да. Это 20 детей, да, целых 20 детей, которые пройдут реабилитацию в ноябре и в декабре месяце. Да. Но, возможно, еще вторая причина, это первая причина, то, что, может, люди не воспринимают это как адресная помощь. Хотя на самом деле это абсолютно адресная история, и вы можете посмотреть на конкретных ребятишек, их фотографии размещены, да, и конкретно их такие даже небольшие истории. Вот, поэтому это адресно, и это для большего количества детей. И второе еще, когда ты объявляешь сбор, то даешь свою карточку, и на твою карточку, то есть проще, да? Проще по номеру телефона скопировали, вставили и отправили помощь, да? А здесь сложная механика, да? Да нет, нужно постараться зайти, найти, постараться зайти, и там еще фамилия и имя написать там, да? И я бы сказала, что это абсолютно безопасное, да? Наоборот, сейчас вот в это время, например, абсолютно безопасный способ. Мы сами думали еще, да, когда вот организовывали сбор, да, у нас же был вопрос прикреплять карточку какого-то родителя, чтобы это на эту карточку поступало. А потом сумма большая, да, и сбор будет вестись всю республику, да, и как бы ответственность большая, да, не для твоего ребенка, а для 20 детей, да. И все должно быть по закону, честно, и поэтому... И открыто. И это же история про постоянный отчет, сколько средств собрано. То есть вот сейчас на сайте фонда Хырысхал есть прямо такой виджет, да, информация в процентном соотношении, сколько уже собрано. И мы очень надеемся, что этот виджет будет постоянно меняться и постоянно пополняться, да, история. Вот. А если это карточка родителя, то это огромная работа, да, когда ты скидываешь отчеты, сколько пришло, сколько, да, там, куда, что, почему. И это прям ежедневное такое прям круглосуточное практически, да, действие такое происходит. Но я вот, да, пользуясь случаем, все же призываю к правильной благотворительности и оказывать поддержку через фонд. В данном случае никакие средства из этого сбора и вообще из любых сборов фонд на свои цели не забирает от слова совсем. То есть ничего не идет на нашу зарплату или там на нашу канцелярию или офис, то есть все идет только для ребятишек. Это очень важный момент. И потом это с нашей стороны заключение договоров со специалистами, которые приезжают. Это официальное приобретение авиабилетов, это договора на услуги и так далее. То есть это все абсолютно официально, то, что мы потом прозрачно показываем. Поэтому, да, может быть, механика немножко сложнее, но вот через QR-код, сейчас QR-коды есть во всех наших группах, размещены вот эти вот информационные, да, такие небольшие афишки. Вот. Через QR-код просто, очень просто. Отсканировал или отскринил и перешел в приложение своего банка, направил комфортную сумму. И вот про сумму, да, 30, 40, 50 тысяч, да. И у нас у семей с детьми ДЦП, как правило, один родитель не работает. Да? То есть несет финансовая часть лежит только на одном родителе, да? Потому что с ребенком нужно постоянно заниматься и постоянно, как я вот говорила, ездить, да? Ездить по реабилитациям, чтобы поставить ребенка на ноги. Да? Или же есть... Но это, даже я бы сказала, что при занятиях с ДЦП цель не в том, чтобы ребенок встал и пошел, да? Там идет по крупицам. И ты это вот начинаешь вот эти крупицы маленькие замечать только тогда, когда ты в этой в теме, да? И чуть-чуть там руки стал лучше держать, тонус ушел, да, ноги стал лучше держать, ноги не на цыпочках, то есть такие маленькие моменты. Я немножко отошла от темы финансов, да, и вот каждый раз, например, 30-40 тысяч каждый раз, каждый месяц оплачивать. Это очень тяжело. Это
Да, это, во-первых, тяжело, да, и, во-вторых, с другой стороны, если подумать, то 30-40 тысяч, если бы мы куда-нибудь поехали на реабилитацию, там, допустим, Томск, Москву и так далее, это стоимость авиабилетов. Только Только проезд, да, остальное да, уже все. Да. Ага. Мы сейчас, да, должны, я так думаю, что призвать партнеров к этому сбору еще. То есть замечательные волонтеры соцдети ИКТ уже подключились. Можно заходить, смотреть лоты, участвовать в приобретении этих лотов. Да? У них всегда такие жаркие, интересные аукционы бывают, особенно за какие-нибудь интересности. А тут тем более мамы что-то делятся чем-то своим и готовы это передать для того, чтобы поддержали, да, их ребятишек. Каких партнеров еще вы ждете в свой проект? Какая вам еще нужна помощь? Мы бы очень хотели, чтобы блогеры подключились, да, и мы писали им, да, писали, отправляли, и, но в основном, да, они выкладывают в своих там сторизах, да, в своих сторизах выкладывают. Есть, были такие моменты, но всегда же, когда идет сбор, да, то эффективность механики сбора, да, как оценивается тем, насколько это поступило денег. Да. И тут уже с 4 октября ведется сбор, с 8 октября включились соцдети, но несмотря на это, там включилось всего 30, всего 38. Да. Поэтому нам нужны больше информационные охваты. Да, больше информационные охваты, больше перепосты и больше включенности людей, наверное, даже в нашу проблему, да? Потому что, скорее всего, вот этот сбор, он не только про то, что помочь реабилитации конкретно детям, да, а это про то, чтобы общественность обратила на нашу проблему. Да. Высветить эту тему. Почему вот то, что инициатива 2 мамочек в итоге превратилась в проект, в социальный проект, и притом в проект, который поддержал целый благотворительный фонд. Да? Это в том, что это проблема. И эта проблема в том, что не хватает специалистов, которые работают конкретно с детьми ДЦП. Да? И в том, что мамы ездят, постоянно ищут. Да? И в том, что детям нужно постоянно заниматься. Эта проблема не только наша, республиканская, да, это прямо российская проблема. Это российская проблема. И еще я бы вот хотела еще затронуть тот момент, что благодаря вот этому проекту «Я дома», да, у нас закрывается самая основная проблема про лампочку, которая говорила, потом отошла куда-то в какую-то тему. Да? Если, например, рассказать про меня, да, как про маму, да, не как там общественника, да, а как про маму, то для меня вот эта вот тема вот закрылась. Да? И я успокоилась, ушла тревога. И эта тревога ушла, наверное, у всей вашей семьи в том числе. Да, и получается, тревога ушла у всей этой семьи, и когда у тебя вот эта вот тревога уходит, да, раскрывается другой потенциал, да, это другой потенциал, и вообще другая тема. Об этом я еще дальше расскажу, да, что открылось. Мы уже скоро будем завершать. На самом деле, прямо сейчас говорите, что открылось. Что открылось. Да. Я всегда хотела, вот с рождения своего сына, у нас же еще не только реабилитация, да, мы уже завершаем, к сожалению. Да. Мы скажем о том, что у Марии на самом деле появился новый крутой проект, такая предшкола, где ребятишки смогут заниматься и развиваться соответственно возрасту. Да, это про социализацию. Благодарю наших слушателей, наших телезрителей за то, что были с нами. Надеемся на поддержку проекта «Я дома». Спасибо.